Коза Дереза. Русская народная сказка. Жили-были дед да баба, да внученька Маша. Не было у них ни коровки, ни свинки, никакой скотинки. Одна коза. Коза черные глаза, кривая нога, острые рога. Дед эту козу очень любил. Вот раз дед послал бабку козу пасти. Она посла-посла и домой погнала. А дед сел у ворот и спрашивает. «Коза моя, коза, черные глаза, кривая нога, острые рога, что ты ела, что пила?» «Я не ела, не пила, меня бабка не посла. Как бежала через мосточек, ухватила кленовый листочек, вот и вся моя еда». Рассердился дед на бабку, раскричался и послал внучку козу пасти. Та посла-посла и домой пригнала. А дед у ворот сидит и спрашивает. «Коза моя, коза, черные глаза, кривая нога, острые рога, что ты ела, что пила?» А коза в ответ. «Я не ела, я не пила, меня внучка не посла, как бежала через мосточек, ухватила кленовый листочек, вот и вся моя еда». Рассердился дед на внучку, раскричался, пошел сам козу пасти. Пас-пас, досыта накормил и домой погнал. А сам вперед побежал, сел у ворот да спрашивает. «Коза моя, коза, черные глаза, кривая нога, острые рога, хорошо ли ела, хорошо ли пила?» А коза говорит. «Я не ела, я не пила. А как бежала через мосточек, ухватила кленовый листочек. Вот и вся моя еда». Рассердился тут дед на обманщицу, схватил ремень, давай ее по бокам лупить. Еле-еле коза вырвалась и побежала в лес. В лес прибежала, да забралась в зайкину избушку. Двери заперла, на печку залезла, а зайка в огороде капусту ел. Пришел зайка домой, дверь заперта. Постучал зайка, да говорит, «Кто мою избушку занимает? Кто меня в дом не пускает?» А коза ему отвечает, «Я, коза Дереза, полбока луплена, за 3 гроша куплена. Я так топну, топну ногами, закалю тебя рогами, хвостом замету». Испугался зайчик, бросился бежать, спрятался под кустик и плачет, лапкой слезы вытирает. Идет мимо серый волк зубами щек. «О чем ты, зайенька, плачешь? О чем слезы льешь?» «Как мне, зайеньке, не плакать? Как мне серому не горевать? Построил я себе избушку на лесной опушке, а забралась в нее коза Дереза, меня домой не пускает». «Не горюй, зайенька, не горюй, серенький, пойдем, я ее выгоню». Подошел серый волк к избушке, да как закричит. «Ступай, коза, с печи, освобождай зайкину избушку». А коза ему и отвечает. «Я, коза Дереза, полбока луплена, за 3 гроша куплена. Как выпрыгну, как выскочу, забью ногами, закалю рогами, пойдут клочки по закоулочкам». Испугался волк и убежал. Сидит зайенька под кустом, плачет, слезы лапкой утирает. Идет медведь, толстая нога. Кругом деревья, кусты трещат. «О чем, зайенька, плачешь? О чем слезы льешь?» «Как мне, зайеньке, не плакать? Как мне серому не горевать? Построил я избушку на лесной опушке, а забралась ко мне коза Дереза, меня домой не пускают». «Не горюй, зайенька, я ее выгоню». Подошел к избушке медведь, да давай реветь. «Пошла, коза, с печи, освобождай зайкину избушку». Коза ему в ответ. «Как выскочу, как выпрыгну, как забью ногами, закалю рогами, пойдут клочки по закоулочкам». Испугался медведь
и убежал. Сидит зайка под кустом, пуще прежнего плачет, слезки лапкой утирает. Кто мне зайчику серенькому поможет? Как мне козу дерезу выгнать? Идет петушок, красный гребешок, в красных сапогах, на ногах шпоры, на плече коса. Что ты, зайенька, так горько плачешь? Что ты, серенький, слезы льешь? Как мне не плакать, как мне не горевать? Построил я избушку на лесной опушке. Забралась туда коза-дереза. Меня домой не пускают. Не горюй, зайенька, я ее выгоню. Я гнал, не выгнал. Волк гнал, не выгнал. Медведь гнал, не выгнал. Где тебе, Петя, выгнать? Пойдем, посмотрим, может, и выгоним. Пришел Петя к избушке, да как закричит. Иду, иду скоро, на ногах шпоры, несу острую косу, козе голову снесу, ку-ка-ре-ку. Испугалась коза, да как хлопнется с печи на стол, со стола на пол, да в дверь, да в лес бегом, только ее и видели. А зайенька снова стал жить в своей избушке на лесной опушке. Морковку жует, вам поклон шлет.